So, we have been speaking about Tantra. We have discussed many different aspects of it, and we have reviewed those aspects several times. So, no need to repeat yet again. Итак, мы говорим о тантре, о ее различных аспектах, и мы уже обсудили многие из них несколько раз, поэтому не нужно обращаться и повторять их снова. There's just one thing that I want to add to our discussion. Но есть одна вещь, которую я хотел бы добавить к этому обсуждению. Which is the importance of understanding voidness, or emptiness, and how we go about analyzing that in terms of what we've been discussing. Это касается важности понимания пустотности или пустоты и каким образом мы медитируем на пустотность в контексте нашей темы. And for this, the question really is how does our enlightenment, our not yet happening enlightenment, exist in terms of Buddha nature. In other words, what is the relation? И это касается вопроса, как связано наше пока еще не происходящее просветление и наша природа Будды. And we approach this in four different ways. Можно подойти к этому с точки зрения четырех пунктов. So, first is in terms of existence in general. In other words, from the point of view of the result, enlightenment itself. That wasn't very clear. Let me say that again. We look at the result in enlightenment, and how does it exist? Первое — это мы смотрим на наш плод, просветление, и каким образом он существует. And if enlightenment itself were already self-established by itself, there would be no need to actually do anything. So that's impossible. Если бы просветление существовало само по себе, да, технический термин, оно было бы самодоказанным, самоустановленным, то в этом случае нам ничего, мы ничего не могли бы сделать. Оно существовало бы так, как оно существует, и ничего нельзя было бы изменить. And if it didn't exist at all, if it were a nothing, then how could a nothing become a something? If it were truly a nothing, it didn't exist. Если бы оно не существовало вообще, то это ничто было бы ничем, это ничто не могло бы стать чем-то, если бы действительно по-настоящему просветление не существовало бы вообще. So, it is neither self-established as existing or self-established as not existing. Поэтому оно не является now самодоказанно существующим, и также нельзя сказать, что оно не существует тоже таким самодоказанным образом, да, то есть само по себе. Okay, so that's a lot of words, isn't it? Довольно много слов, не так ли? And the question is, how do we understand that? And I think to understand that, we need to get a little bit more clarity about self-established existence. What are we talking about? И для того, чтобы разобраться в этом вопросе, нам нужно обратить внимание на этот термин самодоказанное. Что это значит? Now, we have, I'm speaking from the Galupa point of view, how Tsongkhapa and his followers explain it. И я буду следовать точке зрения Гелуг, то есть точке зрения Цонкапа и его последователей, объясняя эту тему. Things have a self-nature, conventionally. На обусловленном уровне у явлений есть природа. In other words, what they are, nature, self-nature of what they are, and of how they exist.
Это то, чем они по своей природе являются и как они существуют. Things are not like blank cassettes or something like that. Вещи не подобные чистым пустым кассетам, дискетам или чему-то подобному. Conventionally, this is a bottle, this is a chair, this is a leg, this is an arm. На обусловленном или относительном уровне это бутылка, это стул, это рука, это нога. And also there are defining characteristics of things conventionally. Также на обусловленном уровне у вещей есть определяющие характеристики. Because we have the aggregate of distinguishing, and that's sometimes translated as the aggregate of recognition, but that's a recognition is a little bit too sophisticated here. И есть совокупность распознавания, которую иногда переводят как совокупность узнаваний и так далее. Есть много разных вариантов перевода, но другие варианты, может быть, более сложны для понимания. So we can distinguish non-conceptually, in other words, through sense cognition, this from that. Да, совокупность различений в данном случае. Мы различаем с помощью нашего концептуального познания, различаем, отличаем одну вещь от другой. Because in our visual field, what actually is appearing are colored shapes. Потому что в сфере нашего зрительного восприятия мы воспринимаем цветные формы. Made of pixels. Которые состоят из пикселей. And we are able to put together various color shapes into conventional objects and distinguish one from another, aren't we? Но мы способны объединять эти различные цветные формы, состоящие из пикселей, в обусловленные объекты и отличать объект, один объект от другого, не правда ли? So that's the work of the aggregate of distinguishing. If we didn't have that, it would be impossible to deal with the world. It's both with visual, audio, etc. In many, many sounds, we can distinguish one from the background, etc. И так работает совокупность развлечения. Благодаря ней мы можем различать объекты, и мы можем ориентироваться в этом мире. В обратном случае мы не могли бы никак ориентироваться, потому что именно благодаря развлечению мы можем отличать различные зрительные образы друг от друга, формы или, например, звуки. Например, мы различаем общий звуковой фон и выделяем на его фоне какие-то конкретные нужные нам звуки. With our sense cognition, we don't distinguish what something is, but we can distinguish one object from another object. In terms of distinguishing what something is, that is referring to the defining characteristic that is shared in common, which would allow for fitting that object into a category, like human being. So all these colored objects that I see, colored shapes that I distinguish into different objects, I can fit them into the category of human being. And I can distinguish them from the chairs. С помощью развлечения мы познаем то, чем объект является. Мы не познаем, как он существует, мы только познаем его природу, чем он является. Мы можем, воспринимая объекты с помощью органов чувств, классифицировать их по различным категориям. Например, когда я вижу цветные формы перед собой, я понимаю, что это люди, я могу относить их к одной категории человек, я отличаю человека от стула, на котором он сидит. So, this is a conventional reality, conventional truth of things. This is how our world actually, I mean, how we are able to deal with all the information that we take in the world. Это обусловленная истина о явлениях, и с помощью нее мы можем понимать мир и работать с той информацией, которая через наши органы чувств поступает к нам от внешнего мира. So now the question is, how do we establish that anything exists? How do we prove it?
Следующий вопрос. Как установить или как доказать, что тот или иной объект является существующим? And what our Prasangika teachings are telling us that that self-nature is not a self-establishing nature. In other words, it doesn't have the power by itself to establish all by itself that this is a thing. In other words, it doesn't take these colored shapes and encapsulate them in plastic and make it into a thing, does it? It's not like in a coloring book. It puts a line around it and now it's a thing. So that self-nature is not a self-establishing nature. И у вещей есть обусловленная природа, их собственная обусловленная природа, но она не является самодоказанной или самодоказывающей в том смысле, что она сама по себе не делает объект тем, чем он является. То есть в объекте нет никакой природы, которая делала бы его отдельным, изолированным объектом, тем или иным, подобно тому, как, например, в книге раскраски у нас есть различные части общей картины, и они друг от друга отделены черными контурами. Right? I mean, think about that. You know, the body is made of atoms and energy fields and so on, and there's no line around it, is there, that separates it from what's next to it? So there's nothing inside it that generates that, what should we say, makes it into a thing by its own power, with a line around it, or encapsulated in plastic. It's not like that. Например, мы можем посмотреть на наше тело, оно состоит из атомов, различных энергетических полей и так далее, но вокруг нашего тела нет никакой жирной линии, которая бы отделяла его от всех окружающих других объектов. И тело не существует, или любой другой объект не существует таким образом отдельно от всего остального, да, изолированно и с этой жирной линией вокруг. And the same thing with the defining characteristic. It doesn't have the power by itself to establish that something exists, to establish what something is. Точно так же обусловленные определяющие характеристики объекта не обладают силой сделать объект чем-либо или сделать его существующим. So, how do we establish that something exists? Well, conventionally, we have these categories, what in the ordinary language we call concepts. Каким же образом доказать, что вещи существуют? На обусловленном уровне у нас есть категории, которые также мы называем концепциями. And we have words that we designate on these categories, like the word human being on the category of human beings. У нас есть слова, с помощью которых мы эти категории обозначаем, обращаемся к ним с помощью этих слов. Например, у нас есть категория «человек» и слово «человек». And this is only natural. If we didn't have that, we couldn't have language. We couldn't communicate. Это естественно, потому что если бы у нас этого не было, то у нас не возник бы язык, мы не могли бы общаться друг с другом. And these categories and these words actually are just sounds that are then designated as a word and given them a meaning, they refer to something. И эти категории и слова, с помощью которых мы к той или иной категории обращаемся, но по сути дела слова — это просто звук, которому приписан, присвоен определенный смысл. And so that's how we establish that something exists. That, well, the categories for them, or the concepts for them, and the words for them refer to something, and we agree on that. Каким образом можно доказать, что что-либо существует? Потому что у нас есть соответствующая категория, у нас есть слово, с помощью которого мы к этой категории обращаемся, и мы все согласны, что мы используем слова и категории именно таким образом. But although these categories and the words refer to something, things don't actual, what should we say?
want to use this word, reality, the actual reality, is that things don't correspond to these categories and words. So we make a distinction here between a category or a word referring to something and things corresponding to the category or word. And I'll explain that. Таким образом, категория и слово относятся к какому-либо объекту, к какой-либо вещи, но в реальности нет полного соответствия между этим объектом, этой вещью и тем словом, той категорией, с помощью которого мы к этой вещи обращаемся. Я объясню это подробнее. You see, categories and words seem to imply that things exist in a box. Here is the box of human beings, here is the box of love, here is the box of, a color, red, all these boxes, and words as well. It fits right here in the dictionary under this word. Things don't exist in boxes. Вещи не существуют в тех коробочках, в тех ящиках, как если бы они действительно полностью соответствовали концепциям. Потому что концепции, категории представляют собой такие коробочки. У нас есть коробочка «человек», коробочка «любовь», коробочка «красный» и все остальные возможные концепции и категории коробочки. Но проблема в том, что вещи не всегда и не полностью соответствуют вот этим вот коробочкам, как если бы вот мы словарь открыли, там есть какое-то слово и его точное определение. Think about it. I think a very nice example for that is the category of liking somebody and loving somebody. I like you, I love you. Where's the dividing line? Are these two boxes? And now the emotion fits into this box, and now it fits into that box. And what I mean by liking you and loving you, is that the same as what you think? I like you and I love you means? Do you also make the same dividing line? It's a concept, isn't it? Пример. Нам нравится другой человек или мы любим другого человека. Как провести разграничительную линию между этими двумя чувствами и состояниями? Мы, допустим, используем различные слова. Мы говорим «ты мне нравишься» или мы говорим «я тебя люблю». Но означает ли это одно и то же или это разные вещи? Как их различить? И когда мы говорим эти слова, другой человек понимает их точно так же, как мы их понимаем, и точно так же, как мы проводим разграничение между этими словами, или нет? But these words, these concepts of liking somebody and loving something do refer to something. They're not meaningless. But from the side of emotion, it's not that the emotion is out here and here is the dividing line, and on this side it's in this box, and on that side it's in that box. То есть это просто концепции, категории, но тем не менее эти категории, концепции к чему-то относятся. У нас действительно есть чувства, мы их можем классифицировать, но это не значит, что у нас есть четкие две коробочки, в которые мы можем точно определенным образом разложить эти эмоции. So, in reality, things don't correspond to these boxes, these word categories and so on, but the words and so on do refer to something. They don't refer to nothing. Таким образом, вещи, с которыми мы встречаемся, любое явление, они не могут быть разложены по этим коробочкам и категориям, но тем не менее категории, как мы их используем, слова, как мы их употребляем, они к чему-то относятся. Дело не в том, что они ни к чему не относятся. So, although conventionally things have a self-nature, defining characteristic, and so on, they don't have the power to establish that something exists in a box. Поэтому, хотя у вещей есть определяющие характеристики, есть собственная природа и так далее, тем не менее, все эти вещи не могут служить основанием для того, чтобы все явления разложить по коробочкам, не так ли? Even the defining characteristic is just made up, isn't it? Some definition people put in the dictionary. Даже определяющая характеристика – это нечто, что было создано людьми, это определение того или иного явления, которое мы можем найти в словаре. So, the only way that we can establish that there is such a thing as liking somebody and loving somebody is that we have the concepts, the categories, and the words for that in our various languages, and we agree upon that,
you know, it's a convention, and it can be verified, you know, by our behavior and so on. And that's all that can establish that there is such a thing as liking and loving. Nothing from the side of the emotion itself. Таким образом, у нас есть эти явления, эти эмоции, нравится и любить, но каким образом мы можем доказать, что они существуют? Только благодаря тому, что у нас есть соответствующие концепции, соответствующие категории и соответствующие слова. Мы используем их определенным образом, у нас есть договоренность о том, каким образом мы их используем, и нет больше ничего, нет ничего со стороны самих этих эмоций, чтобы доказывало, что они существуют именно таким или иным образом. We feel something, and just because we feel something, that doesn't establish what it is. But we feel something, and what we feel doesn't have, you know, some little, doesn't, you know, say, hey, I'm liking, hey, I'm love. It doesn't say that. There's nothing on its side. There's no little, you know, barcode or something over here that says, you know, what it is. Эти эмоции могут проявляться в нашем поведении, например, если нам кто-то нравится, мы видим себя определенным образом, но при этом, когда сами эти эмоции возникают, в них нет ничего, что дало бы нам понять, что это именно та или иная эмоция, что вот эмоция возникла, и она говорит: «О, привет, это я, эмоция нравится», или «Привет, я любовь». Или, например, что там, когда у нас эмоция появляется, там нет никакого штрих-кода, который бы обозначал, что это именно вот эта эмоция, а не какая-то другая. There's nothing on its side that sets up a big wall between, you know, me, I'm liking, and on the other side of that wall is loving. It doesn't work like that, does it? Между этими эмоциями нет никакой стены, никакого разграничения, с помощью которого, увидев, которое мы могли бы сказать, ага, хорошо, это значит эмоция нравится, а это эмоция любовь. But we have these conventions, so it's established by... We have this word mental labeling. Mental labeling refers to conceptual, you know, putting things in categories or concepts and designation. That's with words. Тем не менее, у нас есть такие понятия, у нас есть такие договоренности, что вот любовь, вот, вот чувство, что мне что-то нравится, и у нас есть соответствующие обозначения с помощью категории, которые могут быть там разные, да, в разных языках, и у нас есть слова, которые также обозначают эти эмоции. Okay. And the category can be either accurate or inaccurate, depending on convention, depending on asking other people, and so on. We can verify. И эти категории могут быть достоверными или недостоверными, в зависимости от того, насколько правильно или неправильно мы пользуемся этими концепциями. Мы можем, например, спросить других людей и проверить, правильно ли мы понимаем, что это такое. Okay. So, when we look at enlightenment, then there's nothing on the side of enlightenment that establishes it already as being enlightenment. Is there? So it's not self-established. Точно так же, если мы посмотрим на просветление, в просветлении нет ничего, что делало бы его просветлением, чтобы устанавливало или доказывало, что это просветление. Не правда ли? Is there such a thing as enlightenment? Sure. You know, we have the concept, we have the word, and it can be verified by, you know, all the indications of what enlightenment is and so on. Yes, but enlightenment isn't some sort of thing that all by itself makes it enlightenment. The only way we can establish that there is such a thing as enlightenment is in terms of mental label. Mental label doesn't create anything. Category doesn't create anything. But that's how we... How do you demonstrate? How do you establish? How do you prove that there is such a thing? Есть ли такая вещь, как просветление? Да, есть. Оно не является несуществующим, оно не является ничем. Мы можем узнать о нем, мы можем говорить о нем, используя эти категории и слова. Мы можем узнать о нем, прочитав его определение в учении или где-то еще. Поэтому есть ли такая вещь? Да.
но тем не менее в ней нет ничего, что устанавливало бы, доказывало бы само по себе, что это просветление является просветлением, в ней нет ничего фиксированного, раз и навсегда установленного. И мы можем понять, что это явление существует только в силу того, что у нас есть соответствующие слова и концепции. But if we think in terms of, if we think of enlightenment, well, just because we think of it in terms of a concept, category, enlightenment, and the word enlightenment, it gives the impression that enlightenment is sort of a self-established thing. You know, there it is, it's a thing, fits in this box. But that's like an illusion, that's a deceptive appearance. We have to understand that doesn't correspond to the way it actually is. Тем не менее, когда мы говорим о том или ином объекте, например, о просветлении, и используем соответствующие категории и слова, то у нас возникает впечатление, у нас возникает ощущение, как будто этот объект существует сам по себе, таким самодоказанным образом, но на самом деле это обман нашего восприятия, это то, что называется обманчивая видимость, потому что на самом деле это не так, создается иллюзия, что он существует таким образом, но он так не существует. So, that was this first point, that there's that enlightenment, what we're aiming for, is not something which is self-established. In other words, there's something inside enlightenment making it a thing that makes it exist all by itself, or that makes it not exist. Итак, первый пункт, то, каким образом существует просветление, в нем нет ничего, что делало бы его существующим само по себе, что наделяло бы его таким самосуществованием, или, с другой стороны, что делало бы его совершенно несуществующим. So, voidness of that. Total absence of anything actually corresponding to this. No such thing. Это и есть пустотность, то есть полное отсутствие того, что соответствовало бы этой обманчивой видимости. Мы понимаем, что такого объекта, соответствующего этой видимости, нету. So that means that enlightenment isn't up here, you know, in a big bubble, you know, plastic, and I'm aiming for that thing. It's not like that. Or it's, you know, totally non-existent. Where is it, what's going to come from? It's come from nothing. Например, нам может казаться, что просветление это какая-то конкретная вещь в пластиковой упаковке где-то наверху, и мы к ней устремляемся. Но это невозможно, это не соответствует действительности. Точно так же просветление не является чем-то несуществующим, да, оно не берется ниоткуда. So, in simple language, don't make the goal that we're seeking into some sort of solid thing that's there already. If it's there already, you don't have to do anything. Or that is truly not there, it's a nothing. And if it's a nothing, it's self-established as a nothing, so nothing can change that. Поэтому, простыми словами, не превращайте свою цель в нечто прочное и плотное, которое существует уже где-то внутри нас на самом деле, потому что если бы оно существовало уже там, то тогда нам ничего не нужно было бы делать. И точно так же, если бы оно не существовало по своей природе, то ничто не могло бы измениться, да, мы не могли бы его достичь. Okay, think about that. Давайте подумаем об этом. And use a simple example, you know, I feel love for you. Well, what is it? I mean, is it love, you know, some sort of thing here in a, you know, in plastic, and now I'm going to go over here and I'm going to feel it? That's weird, isn't it? Мы можем использовать простой... But it isn't that I feel nothing. Мы можем использовать простые примеры, например, любовь. Я вас люблю. Это означает, что где-то есть какая-то вещь в пластиковой упаковке, конкретная и сама по себе. И вот я, значит, как бы оказываюсь где-то внутри этой вещи, этого чувства. Ну, это довольно странная репрезентация, да, странный способ думать о любви. И точно так же любовь не является ничем.
So our enlightenment is not a solid thing that's there already up in the sky, and it's not a nothing. Итак, просветление не является какой-то прочной и плотной вещью, которая находится где-то там в небе, но также оно не является ничем. So that's the first way in which we look at voidness here. Это первое, как мы можем рассмотреть пустотность. Then the second way is from the point of view of the cause. И второй пункт здесь с точки зрения причины. So is enlightenment sitting already in the cause and just waiting to come out? In other words, our enlightenment is sitting in our Buddha nature, there it is, self-established by itself, all by itself, sitting there, and is just waiting to pop out like a jack-in-the-box, you know, something that's sitting in the box, and you press the button and it pops out. Является ли просветление уже присутствующим в его причине? То есть у нас есть природа Будды, и просветление уже находится там и только ждет того момента, когда оно сможет оттуда выскочить, как чертик из табакерки, да, когда мы нажимаем на кнопочку, и оно выскакивает? No, that's impossible. But is it going to come from no causes at all? That also is impossible. Нет, это невозможно. Но также может ли оно появиться без всяких причин? Нет, это тоже невозможно. So, both of those are impossible. So, voidness is the absence of those impossible ways of establishing. You can't establish that there is enlightenment sitting inside your Buddha nature waiting to pop out. You can't establish it that way. You should be able to find it. It's not there. Таким образом, пустотность — это отсутствие вот этих двух крайних способов существования, двух невозможных способов существования или двух крайностей. С одной стороны, просветление не существует внутри причины, потому что если бы оно существовало там, мы должны были бы его там обнаружить, мы могли бы проанализировать и найти, что да, оно уже находится там. Но мы его не можем обнаружить таким образом. So, even if we don't speak in terms of a presently happening enlightenment, not being there. If it were there, it's presently happening, which it's not. Мы не можем обнаружить там наше еще не происходящее просветление, потому что если бы оно было бы обнаружимым, оно должно было бы уже где-то присутствовать, но пока еще оно не присутствует. But even a not yet happening enlightenment is not happening now. А пока еще не происходящее просветление в настоящем не происходит. Tomorrow is not happening now. Точно так же, как сейчас не происходит завтра. Is there such a thing as tomorrow? Yes, but it's not happening now. It's not yet happening. Есть ли такая вещь, как завтра? Да, но она еще не происходит. Она сейчас не происходит. Is there no such thing as tomorrow? Well, no. Is tomorrow self-established of what it's going to be? There it is. No. Many things can affect what's going to happen tomorrow. Может быть, завтра вообще не существует? Нет, почему? Завтра существует. Есть ли что-то точно и твердо установленное в этом завтра? Нет, абсолютно нет. Завтра может произойти много разных вещей, и неизвестно, как они произойдут. That's a very good example, actually. Это очень хороший пример. You know, tomorrow doesn't already exist. It's not already happening. Everything is set. You know, what's going to happen tomorrow? It's not like that. But also it isn't that there is no such thing as tomorrow. And tomorrow isn't sitting already set inside today waiting to pop out. Is it? And what happens tomorrow isn't going to happen with no causes. Итак, есть ли такая вещь, как завтра? Да. Но происходит она в настоящем? Нет. Более того, в нем нет ничего, что было установлено уже сейчас, было бы фиксировано и заранее определено. С другой стороны, если мы рассмотрим причины, то, что будет происходить завтра, будет ли это происходить без причин? Нет, причины уже, причины необходимы заранее для того, чтобы это происходило. So then the third thing that we think about are the stages involved in attaining enlightenment. Третий пункт, который мы рассматриваем, это те стадии, через которые мы проходим на пути к просветлению.
So if our attainment of enlightenment is going to only happen on the basis of causality, of causes, putting in the causes, how do these stages, each step in the way, what's going on with them? How do we analyze them? Мы знаем, что мы достигаем просветления только благодаря определенным причинам, и как эти причины связаны с теми ступенями, по которым нам необходимо пройти к просветлению? Well, we have names for them, but defining characteristics for them, but they don't establish them by themselves, do they? У этих ступеней точно так же есть названия, есть определяющие характеристики, но они не существуют сами по себе в силу лишь этих названий и характеристик, не так ли? Every stage of the way, every step is going to be affected by all sorts of causes and conditions which have not yet happened. Потому что все эти стадии пути, они также находятся под влиянием различных причин и условий, которые... которых this cause and condition is not yet happening, or cause and condition are there, or the stage is not happening. The stages are not set solid. This is going to happen. This is going to happen. Then this is going to happen. Every stage of the way, every step of the way, is going to be affected by all sorts of causes and conditions that are going to happen. It's the same thing when you undertake a project. You can have some idea of the stages, you know, to accomplish your goal. But at each stage, different things are going to be happening, and it's going to affect what you do, and you have to be flexible in undertaking a project to adjust each stage as it evolves based on causes and conditions. So it's the same thing with the spiritual path. A very, very important principle to understand if you're trying to accomplish anything through steps. Each stage is going to be affected by causes and conditions, and you can't predict exactly what's going to happen at each that's going to affect your practice. Да, у нас есть различные стадии, они описаны, описаны их определяющие характеристики и данные названия, но, тем не менее, мы не можем сказать, что все будет происходить именно так, а не иначе, в каком-то фиксированном порядке. Мы не можем предсказать заранее, как именно это будет происходить. Например, если у нас есть проект, мы можем его распланировать, разделить на стадии, этапы и так далее, но, тем не менее, поскольку будет происходить множество разных событий, все они повлияют на точные исход нашего дела на каждую конкретную стадию, как все это будет развиваться и в какой последовательности. Поэтому, если мы предпринимаем какой-либо проект, важно быть гибкими и следить за тем, что именно случается, что именно происходит, подстраиваться и так далее, потому что нет ничего полностью расписанного, нет конкретно запланированного какого-то порядка, как именно это будет происходить и как именно это будет случаться. То же самое и со стадиями пути к просветлению. Each step is going to arise dependently, you know, our old friend dependent arising, on all the causes and circumstances and conditions that are happening at that time, which each one is going to be affected by all sorts of other causes and conditions. Your health, what's going on in the world, your family, all sorts of things going to affect each stage as you progress. Каждая стадия зависит от множества причин и условий, и когда мы продвигаемся по различным ступеням, то, что будет происходить, зависит от всего этого, и здесь может быть множество факторов, какие-то семейные обстоятельства, то, что происходит во внешнем мире, наше здоровье и так далее, все это будет влиять на то, каким образом будем проходить по ступеням, потому что каждая ступень зависит от множества причин и условий, а каждая причина и условия, которые на нее влияют, также зависит от других причин и условий. So that whole process, step by step, to attaining enlightenment, doesn't exist in these impossible ways, that each step is established from its own side, as, you know, now, bah, you know, path of seeing, now, bah, you know, this or that. It doesn't happen like that.
Дело не в том, что у каждой ступени есть какие-то характеристики, которые сами по себе делают ее именно той или иной, и вот эта ступень наступает, и она сама по себе длится, продолжается и переходит в другую. Все зависит от множества причин и обстоятельств, а не так, что раз вот у нас ни с того ни с сего наступил путь видения, так называемый, да, или любая другая стадия пути. So you relax. Not everything is under my control. That's impossible. Поэтому нам нужно... So many other things are going to affect the whole spiritual path. Нам нужно расслабиться. Не все мы способны контролировать. И есть очень много разных факторов, которые будут воздействовать на то, как мы продвигаемся по духовному пути. Right? Spiritual path is not some ladder or some staircase existing by its own power over there. And all I have to do is go over it and climb up it. That's silly. That's not how it is, is it? Духовный путь — это не просто какая-то лестница, которая где-то там находится, нам нужно ее найти и по ней быстренько вскарабкаться. Это таким образом размышлять о духовном пути глупо, не правда ли? Okay, so that's the third aspect at which we look at voidness. Это третий пункт размышления о пустотности. And then the fourth one is in terms of me who's following the path and our mental continuum, you know, in which all of this is occurring and what we're actually doing. And all of these depend on each other. They don't exist separately. They don't establish themselves separately. А четвертый пункт связан с анализом нашего «я», нашего потока ума и того, что мы делаем. Все это не существует отдельно друг от друга, само по себе все это взаимосвязано. So there isn't a me that is separate, and now I'm, you know, established by itself, and now I'm coming over here, and I'm going to follow the path, which is established over there, by itself. Is it? Нет никакого «я», которое существует где-то само по себе отдельно и отдельно существующего от него пути, и вот мы, значит, вступаем на этот путь. Being a practitioner is only established in relation to a practice you're actually doing. A practice is only established as a practice in terms of people practicing it and the action of practicing. Мы можем считать себя практикующими только в том случае, если у нас есть какая-то практика, и практика также может считаться практикой только в том случае, если кто-то ее практикует, а они не существуют независимо друг от друга. So, like this, in order to practice tantra, you know, working with the, you know, not yet happening enlightenment, you know, bodhicitta, that we're focusing on that and that we're representing it with these Buddha figures and so on, we have to understand, you know, that this goal that we're aiming for isn't just, you know, sitting up in the sky and, you know, our not yet happening enlightenment is sitting in a box inside our head somewhere and all the stages, you know, it's not like it's me over here and I'm going to climb the stages like a staircase over there. Everything dependently arises, and we can only establish that all of this exists in terms of, well, we have the categories, the concepts, the words for these, and it does refer to something. Таким образом, наше просветление не существует где-то на небе, уже каким-то фиксированным и изолированным образом, и вот мы, значит, к нему стремимся с бодхичиттой. Или, например, нам может казаться, что просветление существует где-то внутри нас, в нашей голове, это еще не происходящее просветление. И вот нам теперь нужна лестница, по которой мы сейчас вскарабкаемся и заберемся. Все это как бы неправильные, да, невозможные способы существования. Нам важно понимать, что это не так. Но, тем не менее, есть ли такая вещь, как просветление или все эти стадии пути? Да, они существуют, но они существуют только в той степени и в той мере, в которой мы можем обращаться к ним и говорить о них с точки зрения слов и концепции. Okay, these four are known as the four gateways to liberation. Four doors to liberation, sometimes called. Эти четыре пункта также известны как четверо врат к просветлению. Sometimes you hear the three gateways to liberation. That is leaving out the
voidness of the steps. When you have four, you add that one as well. Voidness of the steps. Mm-hmm. Также есть, иногда говорят о трех вратах к освобождению, тогда не перечисляют пустотность стадий, да, пустотность этапов пути. Now this is unbelievably helpful, not only in terms of our striving to enlightenment, whether through sutra or tantra, but in terms of trying to accomplish anything in our lives, you know, something big. Like, let's say I'm studying to become a doctor. How do we approach that without, you know, getting all uptight? Or I use it in terms of making this a huge website project. И важно размышлять с точки зрения этих четырех пунктов, размышлять об этих принципах, чем бы мы ни занимались. Это важно не только на пути к просветлению, но и в любом проекте или при достижении любой цели. Например, если мы хотим стать врачом, как нам достигать этой цели, стремиться к ней, при этом не слишком напрягаясь, не сходя с ума. Или, например, тот большой сайт, который я делаю, да, очень большой проект, большая цель, как нам не бояться и не имеет, да, каких-то превратных, непонятных мыслей по этому поводу. You're using it in anything. I'm going to raise a family. Does the family already exist? No. Is the family totally non-existent? Then it can never happen. Is the family already sitting inside me, and inside, you know, me and my partner? No. Is it going to come about from no cause? No. As I raise the family, you can't predict what's going to happen. Every stage is going to be affected by so many different things. There's not me over here and the family over there and raising them over there, and it's all interrelated. So even in the most everyday example, this analysis is incredibly helpful to not get all sorts of, you know, weird, uptight about, you know, what you're doing, but to approach it in a very, what should we say, calm and clear way. Step by step, adjusting to whatever is going on at the moment. Dependent arising. Например, если мы хотим создать семью, мы можем точно так же применять этот анализ. А существует ли семья уже? Нет, пока она еще не существует, пока мы ее еще не создали. Является ли она полностью несуществующей и таким образом невозможной? Нет, не является, мы можем ее создать. Существует ли она уже внутри причин нас и нашего партнера? Нет, не существует, да, готовая где-то появиться откуда-то из причины. Может ли она появиться вообще без причин? Нет, это тоже невозможно. Есть ли определенные стадии к созданию семьи или ее развитию? Да, есть определенные стадии, как возникает, развивается семья, но мы не можем сказать, что все будет происходить именно так, именно в рамках тех или иных стадий, как это где-то описано. И тогда, если мы применяем эти наставления, эти принципы в нашей повседневной жизни, мы можем без лишних беспокойств, с намного более спокойным умом достигать тех целей, которые нам нужны, без каких-то лишних непонятных проекций, концепций и идей по этому поводу. Okay, so let that settle for a while, and then we'll have more questions. Итак, давайте обдумаем это какое-то время, и потом у нас будет время на вопросы. All of this obviously requires a great deal of thought, meditation, analysis, and so on. But so helpful. Определенно все это требует огромного количества размышлений, анализа, медитации. Но, тем не менее, это очень полезно.
Okay. So, what questions do you still have? Итак, какие у вас остались вопросы? The question is about those practices that involve working with winds and channels. How to establish that these things are real and existent? Because, for instance, from the point of view of Western medicine, we don't acknowledge them. Итак, вопрос в том, как доказать, что ветра и каналы действительно существуют, да, о которых говорится в определенных практиках, потому что с точки зрения западной медицины они не признаны. Well, certainly we can't establish them by dissecting the body and looking for them, so that's clear. Определенно мы не можем доказать их существование, если мы просто каким-то образом препарируем, да, исследуем наше тело путем его рассечения и физического исследования. However, by doing certain practices mentally, obviously, then we find that we are able to affect what we experience. From the point of view of energy. Но тем не менее, если мы выполняем определенные практики в нашем уме, то мы можем обнаружить, что они изменяют наше восприятие. Okay, now let's get a little bit more specific. That was a terribly vague sentence that I just said. Это такое очень общее предложение было. Давайте разберем его подробно. Energy. Итак, энергия. There is the when we how to explain this. There's mental activity. When we talk about mind, we're talking about mental activity. Когда мы говорим об уме, речь идет об умственной деятельности. And that mental activity is the arising of some sort of mental hologram. And that can also be described in terms of an awareness of something. Awareness of something is the arising of a mental hologram. And there's no separate me that's doing that, or no separate mind that is the instrument with which it's being done. Ментальная активность, умственная деятельность — это не что иное, как возникновение умственной голограммы и познание этой умственной голограммы. Причем это возникновение и познание есть одно и то же. Мы познаем с помощью возникновения умственной голограммы. Причем в этом процессе нет никакого отдельного «я» или отдельного ума, которое бы этот процесс наблюдало или производило, например, ума как инструмента, производящего эту умственную деятельность. So every moment there's an arising of some sort of mental hologram, whether it's, you know, we describe it, we experience it, you know, there's something that you see in your mind, you know, there's photons coming in and it's translated into electric impulses and chemical messages, and then somehow there's a mental hologram, and you're seeing something, or without the external input, thinking something. So we have, and that's what it means to see or to think. Итак, в каждый момент времени у нас есть определенная ментальная голограмма. Мы можем говорить о том, что с физической точки зрения она возникает, потому что в наши глаза попадают фотоны, потом возникают различные химические, электрические реакции, процессы в нашем мозге, и после этого у нас возникает такое восприятие внешних объектов, или если речь идет о мышлении, то мышление может возникать в силу различных процессов без какого-то бы то ни было внешнего объекта, который мы в настоящий момент наблюдаем. So it's happening moment to moment to moment, individual continuity, and content is arising in terms of cause and effect, karma, etc. So, okay, we have mental continuum, and there's some physical basis for it, and some energy. That, you know, you can describe what's happening from an energy point of view. Итак, у нас есть этот поток ума, который представляет собой эту умственную деятельность, ее содержимое, то есть тот контент, те вещи, которые мы воспринимаем в зависимости от множества причин и условий, кармы и так далее. У нас есть опора, физическая основа этого процесса, и у нас также есть physical support and then... Energy, energy. И есть энергия, определенный уровень энергии, благодаря которому этот процесс происходит. Okay, so now think of this. If we think in terms of clear light, mind.
most concentrated laser type, single point, no disturbance, no interference. Interference like a wave or stuff like that. It's just pure. Например, если мы рассмотрим тончайший уровень ума, ум ясного света, это наиболее концентрированная, сосредоточенная умственная деятельность без какой бы то ни было интерференции, да, то есть без каких бы то ни было колебаний, отвлечений. Это умственная деятельность в чистом виде. So this has the ability to be able to know everything. Anything can arise with that. No distortion. У нее есть способность порождать любое восприятие, мы можем воспринять что угодно, и там на этом уровне нет никакого искажения. Now, because of the force of ignorance and its instincts and karma and all of this other stuff, we don't stay like that, even though you get to that point of the death consciousness. Однако из-за неведения, различных связанных с ним инстинктов, наших беспокоящих эмоций, кармы и так далее, мы не можем остаться и находиться в этом состоянии постоянно, даже если она у нас проявляется на какое-то короткое время, например, в момент умирания. And so, because it's no longer concentrated like that, then it gets more dispersed, and you have interference waves, and you get, subtle conceptual thought. And so on. So the energy is a bit disturbed, and then you're going to have a physical basis that is going to support that. That's these subtle channels and so on, or a Bardo body or something like that, some subtle thing. And then it's going to get grosser and grosser, and you're going to get, all this really disturbed energy, and there's going to be, more heavy physical body that's going to be the basis for that. And this is the problem. This is the problem, because now the energy has gone wild and there's so much disturbance and interference. So you get the disturbing emotions and you get all this horrible stuff. И поскольку эта энергия не может находиться в таком состоянии, в этом концентрированном, сосредоточенном состоянии, условно говоря, в одной точке, она начинает рассеиваться, возникают волны интерференции, которые проявляются как сначала тонкие концептуальные уровни сознания, затем более грубые и более грубые уровни, например, наша тонкая энергетическая система, затем наше грубое физическое тело. Всему этому соответствуют различные процессы, там у нас возникают беспокоящие эмоции, карма и так далее, все остальные интерференции, все, что искажает и рассеивает эту энергию, и вот в результате у нас возникает это грубое физическое тело. And you can feel that, if you're sensitive enough. I mean, if you're not terribly sensitive, you drink enough coffee, and you feel nervous, you can feel that energy. Or even if, without drinking coffee, if you're somebody who's nervous, we call that nervous, you're worried all the time, you can feel that. The energy is not going smoothly at all. И мы можем почувствовать все эти искажения, всю эту напряженную, тяжелую энергию, если мы обладаем достаточной чувствительностью. Или если нет, мы можем, например, заметить, что когда мы выпьем кофе, то нас начинает трясти, у нас возникают различные такие неприятные энергетические процессы, наша энергия не течет спокойно, стабильно и плавно. Или, например, то же самое, если мы нервный человек, да, если мы легко нервничаем, то происходит то же самое, да, наша энергия находится в расстроенном состоянии. So that energy moves through the body, so there must be some sort of, what should we say, channels through which it moves. Well, you can't actually find them, but you can make some sort of diagram that is like a concept of it that refers to something. So it's referring to something. But there's nothing inside the body that you can dissect and find and point to, and there it is. Это тонкая энергия, которая движется по нашему телу, и если она там каким-то образом движется, значит, есть определенные каналы, определенные магистрали, по которым она проходит. Да, мы не найдем их, если мы разрежем тело на части, постараемся найти их физически. Таким образом мы их не найдем, но мы можем нарисовать какую-то диаграмму примерную, какую-то их карту и схему, и да, эти каналы, они будут относиться к чему-то в реальности. And what we want to do, what we're trying to do,
specifically with the complete stage practices of Anuttara Yoga Tantra, is to somehow get that energy, that subtle energy, and there are many, many levels of it, to stop going in such a horrible way through the body, not to just have it go, you know, in a calm way through the body, but to get it to stop and to get back down to this laser-like clear light mind, and to stay there. You know, it's quite difficult to get it to be down there, but even more difficult to get it to stay there and not out of the force of habit go back. Back out. На завершенной стадии анутра-йога-тантры есть множество методов, различных методов, их действительно очень много, с помощью которых мы можем эти нестабильные, неустойчивые, необузданные энергии не только успокоить, но и вернуть их в эту центральную точку, которая подобна прицелу лазера, вернуть в это стабильное, устойчивое состояние, и не только вернуть, но и не дать им обратно рассеяться в то состояние, в котором мы находимся сейчас, потому что по привычке, разумеется, она будет стремиться рассеяться обратно, поэтому даже проще, может быть, ее вернуть в эту точку, чем потом, вернув, удержать ее. So, how do we establish that there are such a thing as the channels and the winds and so on? Well, we have the concepts for them, we have the categories, we have the words, and they refer to something. But you can't establish it from the side of the channels and so on, and they refer to something, and through cause and effect, we can dependently, you know, dependently affect them, and things happen as a result. So that establishes that there is such a thing. И каким образом доказать, что эти ветра и каналы существуют? Именно в силу того, что у нас есть соответствующие категории, концепции, слова и понятия, с помощью которых мы можем эти вещи обсуждать, и причем эти слова, понятия, концепции относятся к чему-то. Причем, если мы говорим о причинах, то мы можем каким-то образом работать с этими ветрами и каналами, изменять их состояние и достигать определенного результата. But there are several conceptual frameworks of looking at energy systems. There's one in Kala Chakra, there's one in Guhya Samaja. Hindus have one. There's Chinese acupuncture channels. And there are ways of describing what one can do in working with these subtle energies. They all have a validity. It's not established, you know, from its own side over there. И есть много разных описаний этих тонких энергетических каналов. Есть одно описание в Калачакре, в Гухья Самаджи мы найдем другое описание. Есть система акупунктуры в китайской медицине и так далее. Есть много разных схем и методов описания, разных моделей. Тем не менее, все они по-своему верны, они могут не совпадать, но все они по-своему верны, и мы можем с их помощью работать. Потому что все эти ветра, каналы и так далее, они не существуют сами по себе с их точки зрения, с их собственной стороны или благодаря каким-то их определяющим характеристикам в них. The example that I often use for these multiple systems is a dozen eggs. Dozen eggs? A dozen, 12 eggs. 12. И пример, который я в данном случае использую, not really so funny. Пример, который я в данном случае использую, это дюжина яиц. Right now, this dozen eggs can be divided into two groups of six, three groups of four, four groups of three, six groups of two. Например, мы можем разделить 12 дюжину яиц на две группы по 6, или, например, на три группы по 4, или на четыре группы по 3, или на шесть групп по 2. Is only one of them valid? No, they're all valid. Можно ли сказать, что только одна классификация верна? Нет, они все верны. Is it established from the side of the eggs? Well, no, not really. Is it? Есть ли в самих яйцах что-то, что их бы устанавливало или определяло по той или иной группе, по той или иной классификации? Нет. But just from the side of the mind, how you conceive of this egg, of these eggs. Oh, I can make three omelets. No, I can make four omelets out of it.
Но с точки зрения... They're all valid. С точки зрения самого ума мы можем разделять эту дюжину яиц на разные категории и сказать, так я могу сделать 2 омлета, так 3, так 4, и да, все эти варианты разделения на группы, они верны. So it's like that. Ну, то же самое и здесь. Okay, next. Следующий вопрос. That's a rather complex question. So the problem is the appearance of feeling of fear and hopelessness because of thinking about and meditating on different aspects of the teachings, such as death and impermanence, the amount of our negative emotions, obscurations, and so on, precious human life, and also voidness, because before we got some, even if it's a small understanding of voidness, some even it's conceptual and small understanding, we had some basis for our me, for ourself and the world around. Then, while meditating on voidness, we start to understand that this basis is rather illusory, and it basically gives us some feeling of insecurity and fear and hopelessness. Итак, вопрос, что можете посоветовать, если появляется чувство страха и безнадежности после размышления над такими буддийскими учениями, как наши омрачения, их количество, да, то, что у нас огромное количество непрекращающихся омрачений, беспокоящих эмоций и так далее, после размышления о смерти, непостоянстве, драгоценности человеческого тела и после некоторого понимания, пусть даже концептуального, небольшого понимания пустотности, когда мы лишаемся привычной опоры в восприятии самих себя, окружающего мира, когда мы размышляем над тем, что все это иллюзорно. We are insecure because we are hoping that things exist in the ways that we imagine, but they don't. And so that makes us, our false expectations and false hopes are what make us insecure. Мы можем чувствовать страх, неуверенность в себе, потому что осознаем, что то, как мы представляем вещи, не соответствует действительности, и у нас может появляться множество ложных надежд и ожиданий, связанных с этим неправильным представлением. И когда мы начинаем осознавать это, у нас может появиться чувство страха и неуверенности. We think that, let's say, you are in a relationship, and we think that we're in control of what's going to happen in that relationship. But of course, we're not in control. There's the other person as well, and there's all sorts of external circumstances as well that are going to affect what happens. And so, because it's impossible that we can be in control of what happens, we're insecure. Например, мы можем быть в отношениях с кем-либо. It's demonstrated to us all the time that we're not in control. Например, мы можем быть в отношениях с другим человеком, и нам хочется управлять происходящим, контролировать происходящее. Однако это невозможно, потому что на самом деле мы ничего не контролируем, контролируем не все, и другой человек тоже контролирует не все. Есть множество причин, условий, обстоятельств, которые будут влиять на то, каким образом будут или не будут развиваться наши отношения. И мы чувствуем неуверенность, мы чувствуем безнадежность, если мы хотим управлять, но понимаем, что мы не можем управлять. И наша жизнь постоянно нам напоминает и напоминает снова и снова, показывает, что мы на самом деле ситуацией не владеем и не управляем. You know, think of life in the city with such terrible traffic. If you have this false conception that I'm going to go from my home to the office or to this lecture in
a half hour. Well, of course you're going to be insecure because you can't be in control of that. You don't know what the traffic is going to be like. You don't know what's going to happen along the way. So you're insecure because you want to be able to be in control. You want to be able to arrive on time. But as you travel, you see that that's not going to happen. That's impossible. So if you just embrace, to use a poetical term, embrace the fact that you're not in control, and it's not as though there's a solid me who is not in control, you freak out, I'm not in control. But everything is going to arise dependently. So then you just, you know, however long it takes, it takes. And you're not upset, you're not insecure, you're not nervous. Или, например, жизнь в большом городе, у нас постоянные пробки, и если мы едем на машине и думаем, вот, конечно, я доеду из дома до работы или на лекцию, приеду за 30 минут. И вот мы едем, и мы все больше начинаем понимать, что не за 30 минут мы точно не доедем. И здесь то же самое, мы можем думать, что мы управляем ситуацией, но на самом деле множество причин и условий, и может случиться все что угодно, мы не уверены. Поэтому можем начать паниковать, но на самом деле в данном случае просто, если использовать поэтические метафоры, да, можно обнять по-английски, да, принять эту ситуацию, или, может быть, в русском бы сказали, да, сдаться в этой ситуации и сказать, да, пусть все идет так, как идет, уж как доеду, так и доеду, тогда мы не будем паниковать. And you leave enough time, you know, in order to get there, you know, considering that there could be a lot of delays. If you get there early, it's okay, so what? Мы можем заранее выделить себе больше времени, и тогда уже, так сказать, будет, скорее всего, что мы доедем. Если мы приедем раньше, ну хорошо, значит, приедем раньше. So when you pop the balloon of your illusions, your fantasy, you know, your wild ideas of how things exist, then actually it enables you to calm down, rather than making you feel more insecure. Когда мы разбиваем наши ложные проекции, как бы взрываем, да, лопаем шарик наших фантазий о том, как вещи должны существовать, понимая, что на самом деле они таким образом не существуют, мы, избавившись от этих фантазий и проекций, мы чувствуем себя более уверенно. You know, if you imagine that your partner is, you know, Prince Charming on the White Horse, then you are, you know, completely insecure because they don't act like that. So if you get rid of that, you know, projection, that image, then, and you don't try to be secure, you know, hold on to something, then however the relationship develops, it develops. You accept the person for what they are. Nobody's the prince or princess. Например, если мы верим в то, что наш партнер – это принц на белом коне, да, очаровательный принц на белом коне, то в тот момент, когда он не ведет себя так, как нам кажется, должен себя вести принц, мы будем расстраиваться, да, у нас будет возникать разочарование, потому что он не соответствует той концепции, тому образу, который мы сами и придумали. Если же мы избавляемся от этого образа, осознаем, что это просто ложная проекция, то мы чувствуем себя намного увереннее, и нам не нужно хвататься или держаться ни за что, ни за какой образ. И тогда у нас и не будет вот этой неуверенности, потому что на самом деле никто не является прекрасным принцем или прекрасной принцессой, и тогда мы сможем принять другого человека таким, как он или как она есть. You know, very helpful instruction in meditation, but it also applies to everything. Don't have any expectations, and then you won't have any disappointments. Это общее наставление, которое обычно приводится в наставлениях по медитации, но его можно использовать и в любых случаях в нашей жизни. Если у вас не будет ожиданий, то не будет и разочарования, поэтому просто избавьтесь от ожиданий. Yes. Yesterday you explained about the pride of a deity, and the question is, what exactly it is, how do you practice? Is it connected with the development stage? And what is the difference between the pride of the deity and the normal pride? Я ничего не пропустил?
Итак, вопрос в том, вчера вы говорили о гордости божества, и вопрос в том, не могли бы вы рассказать об этом подробнее, что это, как это практиковать, как развивать гордость божества, связано ли это со стадией зарождения в тантре, и в чем разница между гордостью божества и обычной гордостью? Pride of the deity is referring to the valid imputation of the self, me, on the not yet happening enlightenment, imputed on my mental continuum, on these Buddha nature factors as represented by the Buddha figure. How's that for a lot of jargon in one sentence? Гордость божества – это достоверное обозначение нашего «я», когда мы приписываем наше «я» на основании нашего пока еще не происходящего просветления, которое, в свою очередь, обозначено на основе факторов природы Будды в нашем потоке ума. И да, извините, что здесь много таких технических жаргонных слов. So, да, это все символизирует, I'm sorry, это все символизирует также тот образ Будды, который мы представляем. Now I have to share with you and explain a big difference between three terms that, unfortunately, in Tibetan are all translated by the same word. So it's confusing. Imputation, mental labeling, and designation. Do you have three words in Russian? Well, to be honest, even in English, they are synonyms, and it's very difficult to distinguish. Итак, проблема в том, что, я вам такую раскрою тайну, в тибетском есть три разных понятия, которые, тем не менее, обозначаются одним и тем же словом, и все становится весьма и весьма запутанным. Это обозначение, умственное обозначение, это приписывание, это обозначение с помощью, это обозначение словами и концепциями. Okay, so, imputation. Imputation is, if we use it in a strict sense, I mean, it can also be used, you know, generally for all three of these. As I said, it's the same word. But what I try to restrict that term to is in terms of changing phenomenon that are neither forms of physical phenomenon nor ways of being aware of something. Итак, начнем с приписывания, но мы, в принципе, можем даже и в русском тоже использовать какое-то одно слово для всех этих трех явлений, потому что, опять же, в тибетском это одно и то же слово. Итак, первое из этих явлений, назовем его приписывание. Приписывание – это, давайте скажем, то, что приписано, то, что является результатом приписывания или объект приписывания. Это явление, которое не относится ни к физическим формам, ни к способам познания чего-либо. But it can be extended a little bit further than that as well. So let me use an example. I think more precisely we would say that I restrict this term now to these objects that can be known non-conceptually. That's a better way of saying it. И даже более того, если вдаваться в подробности, я использую этот термин приписывание сейчас в своих работах для того, чтобы таким образом говорить только о тех явлениях, которые можно познать неконцептуально. If we think of dots, you know, dots, pixels. Итак, например, точки, пиксели. Then we can impute on these dots or atoms or whatever a line, and then you can impute further a surface. And you can impute further a volume. Those are imputations. Surface and then volume, yeah? Surface and then volume. One dimension, two dimensions, three dimensions. Итак, у нас есть точки. Мы можем на основании этих точек приписать или обозначить линию. Затем, если у нас есть больше точек в двухмерном пространстве, да, какую-то определенную плоскую геометрическую фигуру, площадь, и далее на основании точек в трехмерном пространстве мы можем приписать или обозначить объем трехмерную фигуру. So, can you see a line? Yes. Can you see a surface? Yes. Can you see a volume? Yes. Способны ли мы увидеть линию? Да. Можем ли мы увидеть площадь? Да. Можем ли мы видеть объем? Да. But actually, all of those, I mean, there's just a series of dots, isn't there? Atoms.
Но на самом деле там просто некоторое количество точек, атомов. So this is, and the same thing with motion. Can you see motion? Well, actually, one moment an object is here, the next moment is over here, and the next moment is over there. So motion is an imputation. It's not something which is projected conceptually. It's something that you can actually see. So from the Sautrantika point of view, it is objective. Или, например, движение. Что такое движение? Это то, что обозначено на основании положения объекта в одной точке пространства в какое-то время, потом на другом положении этого объекта в другой точке пространства в другую секунду и так далее, и так далее. Мы имеем различное количество положений этого объекта в пространстве на протяжении времени, и это все мы обозначаем как движение. При этом мы видим движение, мы можем его воспринять, и с точки зрения сутрантики это объективное явление. And it's the same relation between parts and a whole. There are parts and there's a whole. Whole is imputed on the parts. There's a bunch of trees and there's a forest. Точно так же соотносится между собой целое и его части. У нас есть части, и на основании этих частей мы приписываем целое. Например, есть отдельные деревья, и мы приписываем на их основе лес. Okay, so this is objective, and we can see that. So the self, me, is an imputation on the aggregates. Это объективно, и мы можем это увидеть. Точно так же наша личность, наше «я» является обозначением на основе или тем, что приписано на основе наших совокупностей. So there is a body, and there are sensory objects, and in the mental terms of the mental hologram, there's consciousness, there's mental factors, there's feeling, all these sort of things, and an imputation is me. It's not something which is added extra out from outside. A whole is not added extra from outside onto parts. A line is not something extra added from outside onto dots. И на основании всех этих различных совокупностей, например, нашего восприятия, чувственного восприятия, чувства счастья, несчастья и так далее, всех различных совокупностей, из которых состоит «я», мы обозначаем нашу личность или наше «я», при этом это обозначение является не чем-то дополнительным, не чем-то привнесенным извне, не является другим объектом по отношению к этой совокупности. Это то, что обозначено или приписано на основе этой совокупности. Точно так же, как, например, если у нас есть точки, есть линия, которую можем спроецировать, эта линия не является чем-то привнесенным, чем-то добавленным, она может быть приписана, нарисована, изображена на основании этих точек. So, if we have a series of photographs of ourselves, use this example before, from time that we were a baby until now, well, they're all a picture of me. Me is an imputation on them. It's not somebody else. It's me. Итак, то, о чем мы говорили, если у нас есть серия фотографий за разные промежутки времени, все эти фотографии — это я, да? На них изображен я. So, it's putting it all together in terms of me. That's the imputation. And future photographs of when I get older and so on, is not yet happening now, that would also still be me. Точно так же мы можем представить будущие наши фотографии, это то, чего еще не происходит сейчас, но что произойдет в будущем, и мы можем достоверно приписать на основании всего этого цикла наше «я» или обозначить наше «я». And I'm not identified permanently with any of these, am I? I'm not a still photograph, I'm not still a baby. При этом мы не отождествляемся с какой-то одной из этих фотографий. Я не являюсь чем-то застывшим, чем-то постоянным и фиксированным. Например, если на фотографии я ребенок, я уже не ребенок. And we can extend that, all sorts of past lives and future lives and not yet happening future lives and not yet happening enlightenment as well. All are validly
me is the imputation. The pride of the deity is this realization that it is me. Me is an imputation on this. It's not somebody else. И таким образом, если мы представим такие фотографии себя в будущих жизнях, и в том числе, когда мы достигнем просветления, все это «я», мы достоверно обозначаем все это общим целым, да, приписываем «я» на основании этих отдельных частей, и в случае с гордостью божества мы берем самих себя в виде просветленного существа, Будды, точно так же, как наши будущие жизни пока еще не происходят, но мы можем их представить, таким образом визуализировать. Мы можем визуализировать и наше пока еще не происходящее просветление в виде этой формы Будды и обозначить достоверно на основании этого образа Будды, на основании этого просветления, можем обозначить свое собственное «я». So, objectively, it's me. From Sauchantika point of view, it's not that there's something on its side establishing it as me. I mean, let's not go there. But just to distinguish it from something conceptual, objectively, this is me, whether past or, you know, already, no longer happening or presently happening, or not yet happening. Мы можем объективно сказать, что это «я» с точки зрения Саутрантики, это объективно существующее явление, а не концептуально созданное явление. То есть точно так же, как и «я» в прошлом или «я» в настоящем, мы можем говорить о себе в будущем или о себе в просветленном состоянии с объективной точки зрения. Саутрантика пока еще не рассматривает эти вопросы, связанные с тем, что на стороне этого объекта, на стороне нашего «я» или в нашем «я» нет ничего, что доказывало бы его существование и так далее. В Саутрантике это не обсуждается, там только проводится разница между полностью концептуальными явлениями и объективными явлениями. И вот это «я» в данном случае будет объективным. The year, now we're in February, so January was this year, presently today is this year, you know, March, April, etc., all of that, which is not yet happening, that's also this year. So this year is an imputation on all these months, some no longer happening, something presently happening, something not yet happening. They're all equally this year. Например, возьмем этот год, 2017. У нас есть какие-то части этого года, которые уже закончились, они уже прошли, например, январь. У нас есть сегодня какое-то число в феврале. У нас есть пока еще не происходящие месяцы, март и последующие. Тем не менее, все они в равной степени являются частями одного общего того, что мы обозначаем на их основе, то есть 2017 года, который существует объективно. Now, mental labeling is conceptual. Now we fit all of this into a category, a box. And designation is also conceptual. We give it a name, 2017. But putting it in a box, then we have all sorts of connotations. This is a terrible year. This is going to be a great year. All of that is in terms of our preconceptions about this box that we fit the year into. Далее, второй тип обозначения – это умственное обозначение. Оно как раз уже концептуально. Это когда мы берем этот год и раскладываем его по коробочкам, да, кладем его в какую-то коробочку. Например, мы говорим «это будет ужасный год» или «это будет замечательный год». В этом случае проблема в том, что мы уже заранее подготовились и что-то там придумали по поводу этой категории, по поводу этой концепции, и, значит, в этот ящик этот наш 2017 год положили. So whether we fit it into a box and give it a number as its name or not, nevertheless, still, there's a year. И далее третий тип обозначения, обозначение с помощью слов и наименований, когда мы называем это 2017 год. Но независимо от того, раскладываем мы этот год в какую-то коробочку или нет, и называем мы его так или иначе с помощью того или иного названия или имени, или не называем, по-прежнему существует такое явление, как 2017 год. I mean, these are similar in the sense that there is something that is being imputed or labeled or designated and a basis for it, and so on. From that point of view, it's the same. That's why they're called by the same word.
But nevertheless, there's a difference, very significant difference. В данном случае используется одно и то же тибетское слово, которое можно перевести как приписывание или обозначение, потому что эти механизмы работают очень схожим образом. Мы что-то обозначаем или с помощью ума, или с помощью понятий, категорий и так далее. Работает один и тот же механизм, но тем не менее между этими разными типами обозначения есть очень большая разница, которую важно различать. So, pride of the deity has to do with this imputation of me on the not yet happening enlightened me, as represented by this Buddha figure. That's all it is. But without, just as you don't solidly identify with the baby me, you don't solidly identify with the Buddha figure me either, the understanding of voidness. We're not frozen into one thing. We're not a still picture. Гордость божества есть не что иное, как достоверное приписывание нашего «я» на основании пока еще не происходящего просветления, которому соответствует определенная умственная картинка, определенное изображение, а именно в данном случае образ божества, образ Будды. И мы, хотя достоверно приписываем свое «я» на основании этого образа Будды, на основании нашего будущего, но еще не происходящего просветления, не отождествляем себя фиксированно только с этим состоянием, точно так же, как мы не считаем себя ребенком, которым мы были когда-то. Потому что мы понимаем пустотность всех этих явлений, мы понимаем, что явление, в том числе наше «я», мы не существуем каким-то фиксированным определенным способом. Pride, the disturbing emotion, is making me into some solid, self-established thing, and in comparison to others, I'm better than they are. Гордость или гордыня в обычном смысле этого слова означает, что мы делаем свое «я» чем-то плотным, прочным, реально существующим, существующим самостоятельно, и оно существует, безусловно, лучше, чем все остальные. Да, мы существуем, будучи лучше, чем все остальные. And when Shantideva uses the word pride in two meanings, you know, I'm going to use pride to overcome pride, he is using pride there in the sense of self-confidence. And use my self-confidence to overcome the disturbing emotion of pride. But in Sanskrit, it's the same word. Например, Шантидева использует это слово «гордость» в двух смыслах в одной и той же строфе. Он говорит, я буду полагаться на эту гордость для того, чтобы расправиться с этой гордостью. Он имеет в виду, что мы используем уверенность в себе, мы практикуем уверенность в себе, и с ее помощью мы преодолеваем нашу беспокоящую эмоцию гордыни. Да? Но при этом в обоих случаях для слова «гордость» используется одно и то же санскритское слово. So, excuse me for taking quite a while to explain that, but it's really important to understand the difference between imputation, mental labeling, and designation. Imputation is objective, you know, whole with parts. Mental labeling is with categories, concepts. Designation is with words. Извините, что этот ответ потребовал такого длительного объяснения, но здесь очень важно провести различие между этими тремя типами обозначения. С одной стороны, обозначение, например, целого на основе его частей, то, что объективно. С другой стороны, обозначение концептуального, да, умственного обозначения. И третий тип – это обозначение словами и понятиями, словами, понятиями и наименованиями. Otherwise, we think that me is just a concept, and although there may be some Buddhist positions that assert that. That's certainly not the Gelugpa position. В обратном случае мы будем думать, что «я» не более чем концепция, хотя есть определенные буддийские течения, которые именно так и считают. Определенно, это не была позиция самого Будды. Anyone else? Еще вопросы? Yes. Как происходит очищение всех живых существ через нашу медитацию?
Often we do practices where we try to purify other sentient beings, and the question is how this type of practices, sometimes they are with deities or other types of practices that when we aim at purifying others, how they can work if others not actually participating from their own side in this process. Итак, у нас есть практики, где мы очищаем других живых существ, очищаем различные миры силой нашей собственной медитации, в том числе это могут быть практики, связанные с божествами. Но каким образом они могут работать, как это возможно, если сами живые существа, если другие не участвуют в этом процессе с их стороны, да, не прилагают никаких усилий? When we speak in terms of purifying others, actually what we're talking about is purifying our own what should we say? How they appear to us. So rather than seeing them as you horrible person or you poor thing, we are the appearance, you know, mentally, is in terms of their Buddha nature factors that we can also there's also an imputation of a not yet happened enlightened being here. So we purify how it appears to us. But as it says, a Buddha can't, you know, take away others' suffering. They can't take away others' confusion or ignorance. So neither can we. Действительно говорится о том, что Будда, сам Будда сказал, что он не может очистить других живых существ или забрать их страдания, избавить их от страданий. И точно так же мы тоже не можем этого сделать. И в этих практиках речь на самом деле идет о том, чтобы не очистить других живых существ, а очистить наше представление о других. Вместо того, чтобы считать и представлять их бедными и несчастными, мы обозначаем их как просветленных существ, но их просветление тоже пока еще не происходит, но оно возможно в будущем. Да? Тот же самый принцип. Мы представляем их просветленными, мы очищаем свое восприятие этих существ. Now there's also the practice of Donglen, of giving and taking, in which you imagine taking on the suffering or ignorance or whatever of others and giving them happiness. Точно так же есть практика Донглен, в которой мы представляем, как забираем себе страдания, неведение, беспокоящие эмоции других живых существ и отдаем им свое счастье. In most cases it won't actually work, but it's done to develop our own courage to help others. And to stop just thinking, poor me. В большинстве случаев они не будут работать именно таким образом. И в первую очередь они предназначены для того, чтобы мы избавились от озабоченности самими собой, чтобы мы начали думать о других и не думать время о бедных и несчастных. And when it does work, in some cases it does work, it's not by the power of what I'm doing alone. Но в тех случаях, когда это работает, а в некоторых случаях это работает, это происходит не только благодаря нашим собственным усилиям. It arises dependently on the other person having to, they necessarily have the potential to get rid of that problem, whatever it is, and our doing the practice provides a circumstance for that to ripen more quickly, in other words, ripen now. So their being rid of that problem arises dependently on all these factors, not just by what I'm doing by itself. Это может сработать в том случае, если у этого человека есть определенные кармические отпечатки, благодаря которым он может избавиться от этой проблемы. И в этом случае результат возникнет взаимозависимо. Он будет зависеть не только от наших усилий, но и от кармы самого человека. So, one more question. We have time for just two short questions. У нас осталось время на два коротких вопроса, пожалуйста. The question is about the proper sequence of what we do when we die. We are living in a big city, so it's a little bit difficult situation. What would you recommend? How would you recommend to perform this dying practice? Well, as His Holiness Dalai Lama explains, we have these practices in Anuttara Yoga Tantra, in which we imagine that we're in the form of the Buddha figure, and the various sequences of 8 stages, 10 stages, etc.
of the dissolution. So we imagine that and practice with that in our meditation so that we're familiar with what happens when we die. However, he says, at the time of death, in almost all cases, it's not recommended that you try to do that because you're going to get too worried, too upset that I don't have the visualization right, and you're going to be very disturbed. And so, although you have practiced that before, so you know what's going to happen, much better at the time of death just to focus on bodhicitta and the aspiration that may I be able to continue on the path to enlightenment in all my future lifetimes, meet my teachers, and continue that way. You'll die with much more peace of mind and not so uptight about getting the visualizations correct. That's what His Holiness says. Итак, вопрос был о правильном алгоритме, как практиковать во время умирания, с учетом того, что мы живем в большом городе, у нас здесь, может быть, не такие благоприятные условия для практики, что вы порекомендуете. И ответ Йосишта Далай-Лама, когда он объясняет эту тему, он говорит, что да, действительно, в Анутра-йога-тантре есть практики, когда мы представляем себя в виде нашего образа Будды, божества Айдама, и мы далее проходим по 8 или 10 стадиям растворения. И эти практики предназначены для того, чтобы мы познакомились заранее с процессом умирания. Для этого они предназначены. Однако Далай-Лама советует нам уже в момент умирания не делать эти практики, потому что мы, скорее всего, начнем сильно беспокоиться. У нас не будет получаться визуализация, мы будем путаться в этих различных стадиях, потому что мы испытываем такое, да, шоковое состояние в момент умирания. Поэтому Его Святейшество рекомендует в момент умирания вместо этого медитировать на бодхичитту и создавать устремление. Пусть я и в будущих жизнях буду продолжать продвигаться по пути, встречусь с учением и учителями, и да, таким образом мы устремляемся к просветлению. Это легче сделать, чем вот эти сложные практики анутра-йога-тантры. That's for us ordinary practitioners. We're not talking about some super advanced practitioner. Ну, здесь речь идет об обычных практикующих, а не о тех, кто продвинулся уже очень и очень далеко. So, one last question. Один последний вопрос. The question is, from the Buddhist point of view, what is better to do with the person who already deceased, so with the corpse, whether we bury it or cremate, does it affect in any way the future better rebirths? What's better to do? Once they're dead, they're dead. It doesn't matter what we do with the body. Итак, вопрос в том, что делать, если кто-нибудь умер, что делать с телом умершего человека, лучше кремировать, похоронить, что лучше для будущих перерождений, и ответ, ну, когда человек умер, он уже умер, уже ничего нельзя сделать. So what we do with the body really depends on the wishes of the family, the wishes of that person themselves, the circumstances. In Tibet, you couldn't get wood very easily, you know, to burn a body. So they fed it. Do we want to feed it to the worms in the ground? Do we want to donate the body to a medical school, you know, to help students learn anatomy? I mean, there are many things we can do with the body. So depends on the wishes of the person and the family. Все зависит от пожеланий самого человека и его семьи. В Тибете, например, кремировать было просто технически сложно, и у нас есть разные возможности. Мы можем похоронить тело, да, то есть, по сути, отдать его червям на пропитание. Можно завещать свое тело, например, медицинскому институту, да, чтобы оно стало пособием для студентов, чтобы они учились и так далее. Да, есть много разных способов, но все зависит от пожеланий человека и его семьи. The great lamas usually will have cremation. That's the standard thing. Why? Because then the ashes can be distributed, and you can have a little bit in you know, different stupas, so people can use this as objects of veneration. You couldn't do that by, you know, I'll chop off one finger and put that in the stupa, and I'll chop off another, you know, the nose and put it there. I mean, that would be a little bit too weird. So they have cremation. Например, великих лам обычно кремируют,
Почему? Потому что потом их прах распределяют по разным, как правило, ступам, да, по разным священным объектам, которые могли бы стать объектом поклонения. И в этом случае кремировать просто имеет смысл. Там никто не будет отрезать пальцы или нос и раздавать в разные ступы. Это было бы действительно довольно странно. So, everything depends. You know, if you bury in the ground, I know at least in my family, for instance, they don't prefer that at all, because then you have a cemetery and a grave, and people are going to come, and you have to pay to keep up the grave, and, you know, all of that. And better to just cremate and, you know, disperse the ashes in a body of water or something like that. So it depends on the family. Все зависит от конкретной ситуации. Например, в моей семье не были приняты похороны, да, потому что для этого нужно иметь место на кладбище, оно стоит денег, потом могилу постоянно нужно будет поддерживать, и мои предки всегда исходили из того, что проще кремировать тело, и потом прах можно развеять где-то над каким-то водоемом, там, над морем или так далее. I mean, obviously, if you can offer your organs to, you know, organ transplant, something like that, this is wonderful. Если можете отдать свои органы, пожертвовать их, например, для трансплантации и так далее, это очень хорошо. So, depends on us. Так что все зависит от вас. So, let us end then with a dedication. We think whatever understanding, whatever positive forces come from all of this, may it go deeper and deeper and act as a cause for all beings to attain the enlightened state of a Buddha for the benefit of all. Итак, давайте закончим посвящением заслуги или положительной силы глубокого осознавания. Пусть эта положительная сила, глубокое осознавание, которое возникли в результате слушания учений, становится все глубже и глубже, и пусть они станут причиной для достижения всеми живыми существами просветления ради всеобщего блага.